Всем привет! Сегодня воскресенье, 2 июня. Я нахожусь на работе в трассе, стою выходной под Парижем во Франции. Мне сегодня исполнилось 50 лет. У меня сегодня юбилей, и по этому поводу я написал песню. Послушайте. Лучик солнца заглянул в мое окно. Удивляюсь, как сегодня сладко спится. Пролетают день и ночь, вот итог полвека прочь. Как же быстро мчится жизни колесница. Мне сегодня 50, быстро так года летят. И сединки появились в волосах. Но не старею я душой, 51-й год пошел. Солнце так же светит ярко в небесах. Стол накрыт и соберется вся родня. Будут тосты и, конечно, поздравления. Поднимаю я бокал, праздник юбилей настал. Смех и песни и застольные веселья. Мне сегодня 50, боже, как года летят. И сединки появились в волосах. Но не старею я душой, 51-й год пошел. Солнце так же светит ярко в небесах. Сколько в жизни повидал, чего только не встречал. Понимаю, столько лет прожил недаром. В жизни главное семья и, конечно же, друзья. А сегодня я являюсь юбиляром. Мне сегодня 50, боже, как года летят. И сединки появились в волосах. Но не старею я душой, 51-й год пошел. Солнце так же светит и ярко в небесах. Мне сегодня 50, от 100 грамм глаза блестят. Не пугают уж сединки в волосах. Знаю, молод я душой, и год следующий пошел. Жизнь прекрасна, солнце светит в небесах. Солнце так же светит и ярко в небесах. Такая получилась песня. Спасибо всем за просмотр. Всем удачи, мира и добра. Всего самого наилучшего. Пока-пока.